Всем привет! Меня зовут Наталья. Добро пожаловать на мой канал. Одним из главных событий недели моды в Париже можно с уверенностью назвать презентацию коллекции «Осень-зима» 2024-2025 под маркой Schiaparelli. Модный дом перезапустили в 2014, но только с приходом в 2019 Даниэла Росберри на пост креативного директора о бренде заговорили все. Это уже третий по счету показ, на котором в режиме реального времени, а не в формате лукбук, представлен гардероб повседневной готовой одежды. Вам наверняка известно, друзья, что Schiaparelli прежде всего завоевал популярность и славу великолепными фантазийными кутюрными коллекциями. Все привыкли к сюрреалистическим образам бренда, которые, кроме фотосессий на красной ковровой дорожке, никуда и не наденешь. Но Росберри, скажем так, решил заземлиться и предложить модной публике линейку нарядов, которые, по его мнению, можно носить в обычной жизни. Показ устроили в выставочном пространстве на Вандомской площади, чтобы это больше походило на обычное шоу по сравнению с грандиозными выходами кутюр на фоне роскошных произведений искусства дворца Триволи. Даже в качестве зрителей дизайнер пригласил не звезд первой величины, а менее именитых гостей, как бы второстепенных. Тем самым Даниэл дал понять, что все эти вещи не для особого случая, а вполне себе базовый набор вещей на каждый день, но только с громкостью, увеличенной до размеров Schiaparelli. От себя добавлю, ценник здесь тоже прилично зашкаливает и близок к стоимости нарядов от кутюр. Свой модный шедевр дизайнер комментирует так: «Называйте это готовой одеждой. Вот что это такое». Хотя подобно кутюр здесь добавлены нотки психошика как для владельца, так и для зрителя. Каждая вещь, каждая деталь нами создана, чтобы волновать, щекотать воображение и даже шокировать. В этом сезоне Росберри все же оказался готов немного усмирить фантазию и сосредоточиться на практичном и скульптурном крое, где одежда не подчеркивает фигуру, а строит свой идеальный силуэт. Строгие вертикальные линии уравновешивают подплечники и акцентная талия. Цветовая гамма не перегружена красками и выполнена в базовых оттенках осени. Модное действо стартовало с серии брючных костюмов, которые можно было бы озвучить как строгая классика, если бы не яркие элементы декора и сопровождающий образ экстравагантные аксессуары. Наверняка, друзья, вы успели рассмотреть окантовку на лацкане пиджака в виде портновской сантиметровой ленты, украшения в петлице в форме традиционной для бренда замочной скважины, разные по исполнению пуговицы и, что самое неожиданное, девичья коса вместо галстука. Плюс огромного размера серьги и знаменитая сумка, в оформлении которой мы с вами по-прежнему видим анатомические детали. Отдельной строкой хочу отметить джинсовые комплекты, которые еще принято называть канадский смокинг. Не менее эффектно смотрелась на подиуме одежда с клетчатым принтом. Приз зрительских симпатий завоевало пушистое белоснежное пальто с золотыми пуговицами в 2 ряда и финальное платье Макси, расшитое пайетками. А в список хотелок на осень самые отчаянные модницы поспешили добавить укороченный пуховик с кубиками пресса, наряды из лакированной кожи с увеличенным по масштабу рельефом под крокодила и обувь на причудливо изогнутом каблуке. Как утверждает дизайнер за кулисами шоу, для меня все это было не столько фантазией, сколько желанием, чтобы люди узнали, кто такая женщина Schiaparelli на самом деле, как она одевается ежедневно и какой выбор делает. Нынешней версией модного гардероба креативный директор вместе с командой именитого бренда постарался перечеркнуть общее мнение о простоте повседневной одежды, делая это талантливо, виртуозно, легко, обходя стороной уже набившую оскомину тихую роскошь. В представленных образах можно уловить свежий, радикальный взгляд Эльзы, с которым основательница дома стремительно и успешно ворвалась в мир моды еще в те далекие 1930-е. Не случайно название новой линейки звучит как «Дух Скиап». Приятного вам просмотра, мои дорогие зрители! Спасибо за ваши теплые лайки, комментарии и подписку на канал. Всем красоты, нескучного дня, позитива и по нашей доброй традиции только яркого, солнечного настроения!